С вами снова я, доктор Яндекс. Сегодня, ребят, я опять иду домой. И опять, what the fuck, я снимаю почему-то. Снимаю я необычно. Я хочу сказать, что мой, как вам известно, Юмикс-блогер. Да, именно он, Юмикс-блогер. Будет снимать теперь так же, как и я, тоже с телефона. Да, вы не ослышались. Он будет снимать с телефона. Да и вам не показалось, ребят, он реально будет снимать теперь с телефона. И мы будем с ним вместе снимать. Это будет, в принципе, за это можно поставить лайк. Ну и поддержать Юмикс-блогера. У него 23 подписчика. Давайте поможем ему 40 подписчиков набрать. Чтобы он смог снимать видео каждый день. Кстати, если вы поставите 1 лайк, если это видео наберет 14 лайков, то я без труда запишу новое. Все, 14 лайков, новое видео. 0 лайков, 0 видео. Хейтеры, привет всем хейтерам. И, ребят, вот мне одноклассники в школе говорят, что Вася, у тебя не получится. Вася, у тебя не получится набрать хотя бы 20 подписчиков. Ну, ребят, я, честно говоря, я сначала вообще не думал о карьере ютубера. Всего лишь жил себе спокойно. Друг. Да-да-да, Юмикс-геймер. Да, теперь он Юмикс-геймер. Юмикс-геймер. Ну и короче, пока он мне не сказал, слушай, ты свободен. Короче, подходит он мне один раз в один день. В 5 классе. Я учусь в 5 классе. И говорит: Вася, тебе можно в пятницу? Я говорю: да, без проблем. Если вы смотрели мое самое-самое-самое первое видео, то вы знаете, что оно появилось 2 декабря 2016 года. Да, именно 2016 года. Не первого. Не 2017, не 2016. Я начал карьеру ютубера всего лишь даже года не прошло. 3,5 месяца назад я начал карьеру ютубера. За это время на моем канале набралось, на моем первом видео набралось 3 с чем-то просмотров, 1 лайк, и 1 дизлайк. Не знаю, почему дизлайк, наверное, потому что Юмикс тогда был без одежды. В принципе, не без одежды, а без куртки. Поэтому, наверное, и дизлайк. И, ребят, дизлайк — это тупо. Это очень тупо. Это очень тупо. Да, вот я опять иду по той же сраной улице. Даже не запалил эту машину. Да, я опять иду по той же улице. Я шел с друзьями со школы. Короче, в принципе, если вы хотите, чтобы я снимал, как я хожу со школы, ставьте лайки и пишите в комментах. Нравится вам эта идея или нет?
так вот идут. Не понимаю, честно, наверное, что этот мальчик делает. Ладно, ну блин, я очень расстроилась. Когда узнал, что у меня заблокировался аккаунт. Да я офигеть как расстроилась просто. И даже новый аккаунт мне не помог. Я вот думаю, может быть завтра я пойду в сервисный центр. Да, именно завтра пятница. Я пойду в сервисный центр и попозже спрошу, что мне делать. Как мне с этим жить. Если они скажут новый телефон покупать, я, конечно же, не пойду быстро бежать в ADC и покупать новый телефон. Так как в принципе, денег-то у меня всего лишь 700 рублей есть. Так что, в баню. За 700 рублей я не куплю никакой телефон. Я даже на Моторолу эту не накоплю даже. На вторую такую же. Потому что она стоит 900 рублей. И мне на нее физически не накоплю. По крайней мере, я не получу ее. Потому что мне ее не дадут. Потому что она стоит рассрочку 900 рублей. Это 100 с чем-то баксов. Ну, не 100 с чем-то баксов. Ну, как сказать, 20 или, в пределах 100 баксов. Наверное, 20 или 40. Не знаю цену. Я даже уточнять не буду, зачем мне такой глупостью заниматься. Уточнять. Ребят, вот я сейчас снимаю видео, и я даже не заметил, как я уже почти добрался до дома. Вот подъем до моего дома. И я вот снимаю реально видео, я иду и тупо пялюсь в экран. Иногда на дорогу, чтобы не наступить. И заодно смотреть, нет ли там собак. Ребят, если вы хотите Battle Flip Challenge опять, или еще типа такого что-то, то пишите в комментах Battle Flip Challenge. Или свои идеи предлагайте. Что мне снимать? Игры, ролики, летсплей. Челленджи, лайфхаки, может быть лайфстайл. Я про это все узнаю, и я это все по любасу буду снимать по курице. Так что пишите свои в комментариях, пока я покажу путь. Ребят, я хочу снимать разные видосы. Дайте знать, пожалуйста, лайком, дизлайком или комментом. What the fuck? Собачки. Ладно, все. Кстати, карьеру на ютубе я буду продолжать до 20 лет, может быть. Если у меня 0 подписчиков не наберется, то, честно, жалко старого аккаунта, потому что у меня там 6 подписчиков было, даже не 6, а 7. Я бы мог тупо продолжать. Честно говоря, эти подписчики, они были накручены. Да. Я, ребят,
признаюсь, они были накручены. Я просил всех моих друзей, чтобы они подписались на мой канал. Мне говорили: Вася, ты очень тупой ютубер. Да, ты очень тупой. Ребят, ё-моё. Фак. Фак. Упал. Блин. Хорошо, что со мной гриферы или собаки какие-нибудь не гонятся. Фак. Да. Это весело. Бывают собаки. Надо быстро уходить с этой улицы, потому что здесь бродят недоброжелательные собаки. Общество, в обществе которых я не хочу находиться, и общество которых меня напрягает. Причем так напрягает, что аж до предела. Сейчас я посмотрю, сколько у меня заряда. Ага, слышь, вам. Не могу посмотреть, сколько заряда. Ладно, я обхожу все заборы. Здесь трактор. Надеюсь, что он... What the fuck? Блин, за мной гонится собака. На меня бежит собака. Я убегу, интересно? Да, я убежала от собаки. Хорошо, что я ее заметил. Ладно, ребят, я пошел домой. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока.